Снова здравствуйте, сегодня у нас Kia Ceed. Оп. По одометру 184 тысячи пробега, 7-й год. Это не FC мотор, это FA 1.4. Вот так вот хорошо слышно. Дизелит неплохо таки, ну естественно расходует масло. Все как обычно, то есть все как у всех. Сейчас будем его разбирать, смотреть все вообще досконально, в каком состоянии насос, цепи. Естественно, коленвал, распредвалы, так как автомобиль не новый, автомобиль с большим пробегом, возможно смотанным, да. И что там внутри, непонятно. Масло расходует прилично, поэтому нужно будет полностью все проверять. Скорее всего, мне так почему-то кажется, что коленвал придется шлифовать. То есть, судя по звуку, тарабанит он давно. Масло есть давно, поэтому угар масла идет, то есть сажу набирает. И все это дело начинает есть вкладыши и коленвал первым делом. И потом уже распредвалы. Поэтому как-то так, меньше слов, больше дела. Давайте будем разбирать и все попутно вам буду показывать, что да как. Так, ну что, поснимали все навесное оборудование, мотор уже зачем-то разбирался, то есть по полу поддона не скажу, снимался, не снимался, но головка точно снималась, прокладка стоит не оригинальная, не родная, герметик на передней крышке, вот в таком вот количестве, опять-таки намазан в масляные каналы. Для чего так делают, я не знаю, конечно же. Естественно, все это летит вот туда вот внутрь насоса и начинает там дела делать. Будем разбирать, смотреть, в каком состоянии насос. Далее цепь, я бы не сказал, что она вытянута. То есть 4 зуба вышло, для гамовских моторов это немного. Сейчас разберем, посмотрим, что да как там у нас с натяжителем, трещотка. Ну и полностью посмотрим башмаки, в каком состоянии, как они себя чувствуют. Так, что еще хотелось сказать? Еще. Да, в принципе, наверное, ничего. Тут тоже впускной корректор весь на герметике был посажен. Очень много его там было. А так, замечаний, в принципе, никаких нету. Болты вроде бы все нормально отвернулись, нигде ничего не сорвано. Слава богу, а то часто бывает, что после кого-то начинаешь разбирать, тут сорвано, там сорвано, и потом горе хапаешь с этим всем делом. Здесь нет, вроде все нормальненько. Так, ну что, снимаем ГРМ, снимаем головку, смотрим, что у нас там в цилиндрах. По поводу материалов тоже. Вот Элантра была, уехала, свеча разваливалась, в первом цилиндре летала, там наделала делов. Клиент тут недавно звонил, тоже беда приключилась на ходу, заглох автомобиль, выяснилось, что оторвало клапан, развалилась свеча, попала, скорее всего, под клапан и оторвала шляпу клапана. Запчасти сейчас, конечно, вообще швах полный. Пожалуйста, ставьте только оригинальные и из проверенных складов. То есть не надо там подешевле искать, где-то вот на 200 рублей дешевле пойду куплю, там нет. Это может плачевно кончиться для вас. В принципе, вообще сделаете, там, не знаю, мотор, поставите некачественные свечи, дешевые, развалится, в итоге заново будете делать мотор. Вот и вся история, скажем так. Поэтому нужно тщательно просматривать, что вы ставите. То есть сейчас уже многие стали писать мне, отправлять фотографии, то есть запчасть такая-то, попробовать определить хотя бы на фотографии. Да, цепь-то, конечно, это все можно определить по фотографии, то есть подделка, она там, ну, тоже есть, скажем так, свои нюансы, как определить. И люди отправляют, просят, чтобы посмотрел. Конечно, мы не отказываем, пытаемся по возможности смотреть. Сообщений очень много, не всем получается отвечать, но практически всем, но иногда не всем, скажем так, когда очень много сообщений. Пытаемся в этом деле помочь. Так, ну что, радиатор здесь не забитый, новый стоит. Как мы посмотрели, кондиционерный весь изогнутый, видать, ДТП был, а этот стоит, как я понимаю, новый, либо его снимали и очень хорошо мыли. Так. Ну что, работаем дальше. Сняли ГБЦ. Так, по распредвалам, в принципе, вопросов нет. То есть есть потертости, но они не критичные. Потери давления там не должно быть. Клапана выпускные маленько поджатые. Сейчас рассухарим, посмотрим, что там у нас с раковинами. И там уже примем решение: полный капремонт, либо только притирка и замена сальников. Так, ну как ожидалось, хона нет. Посмотрели, почистили цилиндр. Стандартные стоят. Отложения вот такие вот от антифриза хорошие. Очень хороший. Блок еще старого образца стоит, то есть с перегородкой. Прокладка должна стоять с большой дыркой. А здесь стояла ноу-хау. Вот такая. И вот так это все сделано. Ну, в принципе, тоже действенно.
Но мы будем ставить уж какая положена. Так. Ну что, пока ничего такого не возникает. Сейчас снимаем блок. Осталось у нас, кстати, кожуха защитного не было, который закрывает пыльник. Осталось у нас 3 болта. Достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал. Больше всего сейчас этот вопрос нас интересует. Работаем дальше. Разобрали полностью мотор. Сейчас информации будет много. Есть, скажем так, нюансов много. Давайте начнем, наверное, с сцепления. Естественно, сношено. Естественно, надо менять и диск, и корзина. Корзина, причем проедена довольно-таки хорошо. Поэтому комплект сцепления под замену. Далее. Давайте продолжим с коленвала. Коленвал в размере. Это удивительно. Это меня, конечно, порадовало очень. Но, как обычно, со вкладышами беда. Вкладыши поела довольно-таки хорошо. Попадало сюда что-то, либо начали опять искать, пробовать колдовать с этими вкладышами, с этими зазорами. Вроде бы нашли, пока не буду говорить номер. Сейчас за каждым ведь придем. То есть вот самый полный зажимали, то есть зазор велик. Ну, как это следовало ждать. Потом вот эти вот сжали вкладыши, другой номер вообще. И вроде как все хорошо. На этом 4 сотки, вот на этих 3 сотки. Придет, посмотрим все остальные вкладыши, как это будет все дело выглядеть. Но это нас очень радует пока. По крайней мере, 2 комплекта у нас есть, и 2 комплекта показали 3 сотки. А вот этих 6 соток показывает. То есть эти 4 сотки. Отлично будет, если вот эти вот еще 2 комплекта покажут также 3 сотки. Естественно, мы оставляем их. Коренные то же самое колдовали. Тут у нас вот коренных лежит очень много уже приготовлено. 25-й шлифовать думали. Но вроде тоже подобрали производителя иного, скажем так, по зазорам. Поэтому сейчас тоже у нас было пару шеек, дождемся остальные. Но, скорее всего, шлифовать коленвал мы не будем. Он весь в размере, это замечательно. Вкладыши вроде подобрали. Будем ставить, скажем так, в стандарте их. Дай бог, зазорами все будет нормально. Дальше, где у нас лампочка? По кольцам. Зазоры, ну, я думаю, все видите, да? Особенно компрессионная. Второе компрессионное, там я не знаю сколько туда залазит, я даже не стал мерить, но тут миллиметра 2-3. То есть не 3 десятки, а не 30 соток, а 200 соток, грубо говоря. На мой взгляд, это так залезет. По Хону, естественно же, его нету здесь. Ну просто нету. Но опять-таки, плюс в чем? Блок старого образца, они гораздо крепче, чем вот нового образца идут. Блок идеально ровный, просто даже ни сотки кривизны нет, и это радует. Это просто несказанно радует. Он не разбирался ни разу, то есть полуподдон на заводском герметике, и при этом вообще ровно, мотор не грелся, это хорошо. Естественно, фрезеровку плоскости мы делать не будем, потому что нигде просадок, ничего нет. Вот это все уберется. Скажем так, старая прокладка, и все будет отлично, чики-пуки, как говорится. Поэтому точим 0,5, поршня лежат, поршня отличаются, то есть выемка на 1,6 внутрь, а 1,4 сюда, степень сжатия, скажем так, другая, иная, а диаметр тот же самый. Так, ну и естественно ход поршня изменен. Далее, по коленвалу не есть потертости, но они незначительные вообще, видите, да? То есть ему ходить, в принципе, и ходить. Поэтому насос трогать мы не будем. Вот и все. Вот эта вот грязь не успела туда залететь. Это радует. Ну, в принципе, как-то та головка полностью капремонт. Раковины большие, но просто на стол уже здесь не залезла. Раковины большие. Поэтому полный капремонт. Там и зазоры надо будет, скажем так, заново выставлять поджатые выпускные клапана. Чуть-чуть, не критично, но чуть-чуть. То есть это, естественно, все сделаем. И, в принципе, все. То есть вкладыши меняем, дай бог с ними получится, как мы задумали. Блок растачиваем, комплект сцепления новый, ГРМ все-таки новый поставим, потому что трещотки на натяжителе подъедены, башмаки подъедены. Как бы, да, немного вышло, но уже износ есть везде, поэтому, скорее всего, будем новый комплект ставить полностью ГРМ, чтобы не было никаких вопросов.
Ну и пока на этом все заканчиваем. Все моторный, все отмываем, подготавливаем сборки и будем собирать данный автомобиль. На удивление, не сильно убитый мотор внутри оказался. Как-то так. Все готово к сборке. У нас себя 1.4 FA. Блок у нас расточен. Все у нас отмыто. Чистенько. Полностью везде все хорошо продуто. Естественно, вот это вот уже просто-напросто въелось в алюминий. То есть не отмывается ни автоматической мойкой, ни вручную шорка или всякое разное. Никак не берет. Ну, как-то так вот это все выглядит. То есть время все-таки свое берет, алюминий в себя забирает этот песок, пыль, въедается конкретно. Ну тут все отмыто. Так, далее. Сейчас будем перепрессовывать поршневую, прожимать еще оставшиеся вкладыши. Вкладыши пришли такие же, поэтому надеюсь, что все будет хорошо с зазорами. Будем приступать сейчас к сборке. Еще раз говорю, перед тем, как собирать, когда вы ставите новые вкладыши, зажимайте, проверяйте зазоры, чтобы не усугубить ситуацию. А то вместо там 4 соток будет под десятку, естественно, это будет потеря давления масла, естественно, такой мотор долго ходить не будет 100%, он застучит у вас. Промеряйте все и шатунные, и коренные, делайте правильно дефектовку перед сборкой автомобиля, и тогда у вас все будет хорошо. Ну, естественно, чистоту нужно соблюдать, то есть сейчас будем промывать коленвал, естественно, шатуны отмывать, перепрессовывать поршневую, потом очистителем промывать уже поршневую с кольцами, чтобы не было там ни пыли, ни песка, ни грязи, ничего. И только после этого заниматься запрессовкой поршневой в блок. Так, по зазорам 4 сотки у нас между поршнями и гильзами, и в кольцах 2,5 десятки в данном автомобиле. То есть диаметр поршней небольшой, 3 десятки здесь можно не делать, это многовато, 2,5 нормально. Так, ну что, давайте будем приступать к сборке данного автомобиля. Мотор собран, блок готов к установке. Сейчас это все дело будем снимать с гуся, устанавливать сцепление. Напоминаю, оно будет новое, старое, сношенное, видели все сами. Естественно, все крутится от руки, как и положено, без каких-либо усилий. Слышно только шорканье колечек. По новому хону, естественно, нужна будет прикатка, обкатка мотора. Но так, в принципе, все. По зазорам я сказал, по вкладышам тоже все получилось, слава богу. Зазоры везде нормальные, в допусках. Потери давления масла не будет. Так что, ну, блок готов, снимаем, ставим сцепление и устанавливаем все это дело на автомобиль. Блок установили на автомобиль. Сейчас будем устанавливать ГБЦ, обезжирим поверхность. Напоминаю, она была ровная, фрезеровку мы не делали. Тут, в принципе, больше говорить нечего. Ставится все легко и просто, так как коробка на подрамнике стоит, то есть подвешивать ничего не нужно было. Странная, конечно, схема вот с рабочим цилиндриком сцепления. Что тут наставлено, я не знаю. Ну, ладно, как было, так было. То есть мы тут ничего не делали. Только сцепление поставили новое, попробовали педаль, все работает нормально. Так, далее, что еще хотел сказать. Ну, здесь, в принципе, все, здесь больше нечего говорить. По головке, самая основная прокладка, естественно, оригинал с большой дыркой. По головке ребята тут полазили. Вот в таком состоянии были клапана, 2 клапана заменили выпускных, то есть сняли. Он тонкий уже стал, а раковины все равно остались. Далее, второй клапан уже стоял не оригинальный. И вот, ну-ка, сейчас сфокусируется, нет, родной? Вот, сфокусировалось. Видите, как провалился? Вот так это все работало. Он уже стоял не оригинальный. Ну вот еще полбеды. Основная беда это вот люди насмотрятся ютуба, как отрегулировать клапана. И потом вот такое вот проявляется. Еще раз говорю, это надо делать в сверлильном станке, чтобы он лежал ровно стакан, а не в руке и дрелью фигарить его. Естественно, их, скажем так, сточили неровно, под углами всяко разно, наискось, сточили очень много. Ну, я не знаю, потом клиенту дам, конечно, потрогать сам рукой. Вот тут вот он прям миллиметра 2-3, ну-ка видно, нет, вот так вот будет. А с другой стороны он за подлицо сделан к стакану, да, видно. Тут даже видно, как его подтачивали, видно, да? Здесь стакан трогает уже, а здесь нет. То есть его кость, крика, пиво, всяко разно подтачивали все эти стаканы, все изнакратили, заменили вот столько штук. То есть 10 стаканов заменили. И их выкидывать, их больше некуда девать. То есть вот это вот после такой вот подточки, это только выкидывать. По-другому это никак. Ой, слов не найти, конечно, ну да ладно. Все исправили, головка теперь полностью в исправном состоянии. Зазоры выставили, 3 десятки
Выпуск 0,2 впуск. По головке вопросов теперь никаких нету. То есть половину, когда разбирали, еще на защите лежали болт-гайки. Я сначала не понимал, откуда они. Потом уже, когда разбирать начали, половина гаек подвернулась у выпускного коллектора. Естественно, потерялись. Ну, нашли, поставили. Здесь тоже не было болтов. Ну да ладно, тут уже выпилено все это дело. Криво-накось. То есть все дырки уже не совпадают. Поэтому только 2 болта было. 2 болта и поставили, потому что они не совпадают. Всю защиту изогнули. Ну, в принципе, все. Сейчас обезжириваем, прыгаем клеем прокладку, по бокам мажем герметиком и начинаем протяжку болты. Напоминаю, новые стоят у нас ГБЦ, старые вытянуты. Приступаем к установке головки, пока протягиваем, собираем с этой стороны все это дело. ГБЦ протянуто, распредвалы установлены. Эту часть, в принципе, всю собрали уже. Она не мешает ногам и моторе. Тем более здесь довольно-таки удобно, когда убираются вентиляторы. Всему доступ есть. Все это делается замечательно. Пока протягивали, все собрали. Далее установили распредвалы. Установили комплект ГРМ, естественно, новый. Все по меточкам стоит, все хорошо. Сейчас что у нас осталось? Передняя крышка, клапанная крышка и, в принципе, все. Основное все собрано. Снизу там осталось у нас буквально 3 болта крепления ДВС, выхлопная труба. И все. Можно будет запускать автомобиль. Он на механике, бублик переворачивать не нужно. То есть здесь гораздо все это маленько попроще сделано. Так. Что еще? Ну, естественно, 2 колечка новых будет стоять, сальник будет новый стоять. Прокладка клапанной крышки будет новая стоять. Все это будем ставить оригинал. Цепь у нас стоит B200. Не 3.0, а B200. То есть и та есть, но на наш взгляд вот это гораздо прочнее, чем 3.0. Так, ну что, приступаем к дальнейшей сборке и уже будем запускать автомобиль. Еще сразу скажу, а то забуду, наверное, сказать. В данном автомобиле антифриз нужно заливать сначала изначально через верхний патрубок, так как заливная горловина находится вообще в противоположной стороне, иначе будет воздушная пробка. Залили сюда, литра так 2,5-3, одели шланг, потом в радиатор. И тогда никакой воздушной пробки, ничего не будет. То есть автомобиль в горячий воздух в печку практически сразу же пойдет. Минимум воздушных пробок будет. Теперь все, собираем дальше. Собрали полностью автомобиль, сейчас будем производить первый запуск. Залили масло, залили антифриз. Здесь систему смазки прокачивать не нужно. То есть сразу будем запускать, как я говорил, через сюда сначала залили антифриз, потом уже там из бачка все выкачали, залили новый. Так, что хотела сказать. Ремонт вышел у нас в районе 105 тысяч, по-моему, что-то в этом пределах. Само сцепление не дешевое, но остальные запчасти мы, конечно, попытались заказать как можно дешевле, как только это все началось, но все же по предыдущим ценам мы не смогли заказать, маленько возросли. Я уже молчу про цены, которые сейчас на запчасти на сайтах стоят. Естественно, во столько раз они не могли подорожать, это просто спекулянты там конкретно в 2, в 3, в 4 раза наценивают, за что непонятно вообще. Ну да ладно, дай бог, это все скоро кончится и нормализуется. А пока вот такие реалии. Так, обкатка мотора 3000 км, не более 3000 оборотов. От 200 до 500 км проедет, нужно будет сделать первую замену масла с масляным фильтром обязательно. То есть, чтобы всю эту пыль, обкаточные все моменты собрала, слить и уже залить на масло и ездить нормально на нем. Воздушный фильтр здесь недавно был мененный, то есть оставили его. Так, что еще сказать по мотору? Ну, в принципе, головку вы тоже видели, то есть в данное время мотор полностью в отличном состоянии, завели его, то есть все, что необходимо было, сделали. Сейчас главное вовремя менять масла, фильтра, воздушный в том числе, и качественный бензин. То есть качественный бензин подразумеваем то, что не надо заливать на левых заправках, где на 2-3 рубля дешевле, заезжают туда, люди заправляют, там порой проезжаешь, смотришь, мерседесы стоят новые, ну зачем это делать? Я не понимаю, вы убиваете просто-напросто этим бензином машину напрочь. И не важно, что у вас там за мотор, советский, не советский, там, российский, не российский, японский, плохим бензином вы убьете все. Детонация – это вещь такая, которая безжалостно убивает поршневую группу, моментально перегородки выпадают, задирает и так далее. То есть все, что угодно может произойти из этого топлива. Я уже молчу про топливную систему, про форсунки и про насос. Поэтому заливайте именно на брендовых заправках, и тогда более-менее вы уже будете уверены в качестве бензина. Ну а так, больше говорить нечего по мотору. Ремень здесь был недавно мененный, помпа, судя по всему, тоже, ролик тоже мененный, поэтому здесь ничего не трогали мы. Так. В принципе, все. Давайте будем запускать. Так, ключ у нас
в двери. Клемму накидываем. Опа. Затягиваем. Так. Ну все, давайте будем пробовать запускать. Так, ключ убрал. Первый запуск, как говорится. Сцепление вам показывало, что было сделано. Ну, то есть оно работает вроде нормально. Сейчас проверим, как оно трогается, в каком месте. Не поджато ли оно вообще. Так, музыка, печка выключена. Так, давление есть. Сигнализация, что ли? Щелкает. Так, пробуем. Давление пошло. Так, работает ровненько, без каких-либо шумов. Можно слышать, да, пропало вот это дизеление. Маленько есть слышно, муфта постукивает. Но муфта это, скажем так, нормальная работа, не нужно этого бояться. Даже новые автомобили этим страдают очень сильно. 1.6 гаммовские моторы, то есть пробрякивают они капитально. 2-литровые в принципе тоже, но больше всего, конечно, 1.6 гаммовские моторы простукивают. Поэтому не нужно бояться стука именно муфт. Она маленько поработает, там буквально минута, полминуты, у кого-то там меньше, и она перестает стучать, то есть полностью масло наполнится, заработает и все. То есть этого звука нет. А некоторые боятся, даже сыновья видео мне отправляют, то есть автомобиль забирает, типа вот он стучит, так это не поршня стучат, это муфты стучат на гаммовских моторах. Так, ну что, давайте сейчас послушаем снаружи, да, в принципе можно будет заканчивать. Пробег увидели по одометру. Весь ремонт, в принципе, показали, цену вам назвали примерную. То есть это, естественно, все индивидуально, в наше время обсуждается. Ну вот на данном автомобиле в районе 105 тысяч. Там. Может больше, потому что стаканчики меняли, стаканчики еще не меняя, не считали. Стаканчики бэушные нашли. Так, что-то рублей по 400, по-моему, за стакан. 10 стаканов поменяли. Ну где-то в 110 даже выйдет в тысячах, в этих пределах. Так. Ну, в принципе, все. Давайте послушаем снаружи и заканчиваем. Работает ровненько, не колохнется, ничего. Сейчас и тяга у мотора сразу же появится, потому что явно была потеря компрессии из-за головки. То есть видели в каком состоянии клапана. Она сейчас поедет гораздо бодрее, клиент ее не узнает. Но пока наваливать нельзя, не более 3000 оборотов. Ну, на этом заканчиваем. До новых встреч, до свидания. Не ломайтесь, обслуживайте свои автомобили вовремя и хорошими запасными частями. До свидания.